Він теж храпить. Ти, Гамлет, ти храпиш. Ой, сорян, Мишан, ти куди? Так. Шайник, я думаю, это ты. Что там опять до меня домотались? Скажи, что прикольно. Блин, задолбал, уберите камеру, блядь, своя. Ой, хорошо, как лежал, спал. Ну, а кто тогда может храпеть? Пшел вон отсюда. Дайте мне поспать. А, это ты, Похранчес. Чё? Сон. Сон. Він теж храпить. Ти, Гамлет, ти храпиш. Ой, сорян, Мишан, ти куди? Так. Шайник, я думаю...